Как-то я хотел себе открыть СТО. Слава Богу, что я его не открыл. Думал, возьму управляющего, поставлю программу видеонаблюдения, поставлю там еще что-нибудь, и будем мы этим всем заниматься. Тут надо столько оборудования, столько ключей. Самое главное, специалистов, у которых проблема. Вот на этом СТО люди работают стабильно, никто не меняется. Так это 111, вон Санька управляет, ремонтирует машины, моторы, коробки. Коробки не ремонтирует, моторы ремонтирует. Все, что касается остального, там по кузову, красить, здесь у них тоже есть. Приезжайте, о, вентилятор стоит. Ох, будет, о, как будет, ой, как хорошо. Ямы стоят. Подъемники. Раз, два, три, четыре подъемника. Пять подъемников, ребятки. Приезжайте, Кутерская 111, ремонтируйтесь. Звоните Александру, я отмечу его. Кутерская 111 можете. В Гугле, кстати, есть, в социальной сети ТикТок есть, и в Инстаграме тоже есть, я отмечу. Съезжайте, ремонтируйтесь. Знаете, сам, сам здесь ремонтируюсь, ну и буду вам рекомендовать. А там дальше, смотрите, за конем надо ухаживать, надо ремонтировать, следить за ним. это хорошо, и парковаться есть где, и ремонтироваться есть где.